Иногда мы с учениками проводим уроки по сериалу. И я знаю, что многие боятся начинать смотреть сериалы на английском, думают, что они не будут ничего понимать. Если твой уровень уже хороший А2, да даже средний А2, то ты можешь спокойно начинать это делать. Что бы я посоветовала? Включать субтитры на английском и останавливать, если хочешь записать новую фразу, а может быть новые слова, которые тебе интересны. Так ты будешь не только с кайфом смотреть сериал, но и учить английский. Кстати, на такой уровень языка я бы посоветовала Emily in Paris.